Добрый день. Лечился 2 года у невролога, стук в голове, пульс. Он то мягко, то грубо. То меня, значит, там кололи, капельницы капали. Толку как бы не очень-то и большой. Объясняли и в интернете, в "Ютубе" объясняют. Ну, в общем, собственное личное расследование показало, что вот четвертинка этого конкора под язык я делал и брал миксидол четвертинку под язык, особенно на ночь, пульс ночью. Они и обезболивающие пил и так далее. Ну, все это вот миксидол помогал четвертинку где-то под язык, и конкор помогал. Ну, то это пил, а иногда все вместе под язык. Но тут случайно напал на такой пузырек, новопосит. Ну и что то решил, ночные вот эта музыка всякая, навязчивая. Вот, и думаю, чтоб спать спокойно, думаю, ну, посит. Но обнаружил, что и пульс исчез в голове, перестало стучать. И спал спокойно. Вот уже я 3-4 ночи сплю абсолютно спокойно. А выпиваю всего чайную ложечку новопосита на ночь перед сном. Вот мне помогает, вот лично мне, это открытие для меня. Я не знаю, как для других людей, но вот для меня так. Врачи объясняют как угодно, только вот не так. Значит, объяснение мое такое, что в сердце есть клапана, и они открываются, закрываются чуточку не вовремя. Ну, немножко со сдвигом, ну, запаздывают или опережают, скорее всего. В результате чего новопосит регулирует нервную систему, которая этим занимается регулировкой клапанов сердца. А по сути, если клапан закрывается чуть раньше, чем закончился всасывание крови, образуется гидроудар жидкостный, кровяной, гидроудар. И в результате чего мы его и слышим. Потому что как только выпил новопосит, все понятия, что сосуды плохие, что там что-то еще плохое, все исчезает и перестает стучать. На этот вопрос кандидат медицинских наук только пожал плечами и так далее. Ну, вот и все, что со мной было. Всего лицо не показываю, ну, это просто неудобно. Я инвалид. Всего доброго.